Пане Олександре, ну розкажіть власне про ту ситуацію, яка виникла минулого тижня. Доволі велика частина чернівців ну, буквально потопала у смітті. Були звинувачення в бік компанії торговий дім Україн були звинувачення в бік вашої, вашого комунального підприємства спецкомунтранс. Ну, власне, хто в цій ситуації винен, хто, хто правий? Ну, ситуація на сьогоднішній день. Следующее. С сентября месяца 2015 -го года в торговый дом укрытые ресурсы не заплатил МКП и спецкоммунтранс ни копейки. То есть 0 гривен, 0 копеек. Пошел уже 10 уже месяц, когда мы работаем бесплатно. Это несмотря на то, что люди, которые проживают на в территории, которые обслуживают торговый дом, ту карту ресурсы, исправно деньги платят. То есть в те деньги, а там есть отдельная строка за вывоз мусора, они воруются, или как присваиваются, называйте это как хотите, но в коммунтранс они не попадают. В связи с этим возникла ситуация, что э, на сегодняшний день э, МКП, ЧМЦ, спецкомтранс не имеет возможности закупить э, э, в достаточно, например, топлива для того, чтобы вывести полностью мусор с территории в, в, в торговый дом. Поэтому мы вынуждены частично остановить эти работы. Мало того, мы не имеем права это делать. Потому что бесплатно, если мы этим занимаемся, мы этим уже занимаемся уже десятый месяц, мы бесплатно, значит, это, это убытки как для предприятия, так и для мискового про бюджету. То есть от этого страдают люди. Когда на сессии, да, на очередном заседании возник этот вопрос, значит, я утверждаю, что э, на предприятии нет денег, потому что их украл Тихонович, а фракция линомистов э, предложила как выход из ситуации рекомендовать э, Мэм уволить директора спецкоммуникации. Вот такая логика. То есть с иными э -э, прословами э -э, у предприятия, а я имею в виду коммунтранс, э -э, которые создали э, сами черночане за свои деньги для того, чтобы это предприятие оказывало этим же людям услуги. Так вот, то этого предприятия э, в депутат Минского рада Максим э, Тиханович, но который призван соблюдать интересы черновчан, он украл деньги. И немалые деньги. Какая загальная сумма заборгованности торгового дома у «Ресурс» по спецкому спаскому трансу общая сумма уже доходит до миллиона двести тысяч рублей. Значит, эти э, гроши он не выплачивал в противовременное время, в десятый Не то, что не выплачивал. Здесь это нужно ли понимать, да? Это деньги не его. Да? И никогда, ну э, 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 его эти, э, эти деньги они не были. Это э, там есть отдельная строка, где написано «вывоз мусора». То есть, что должен э, делать ЖЭК или та ну, компания, которая э, управляет. Знаете, деньги она должна собрать и передать э, или же Комутрансу, если он выполняет эти работы, или же, допустим, э, Торпат. Это не его деньги вообще. То есть, если бы это были ну, его деньги, значит, это, он мог, это можно... говорить о том, что он не заплатив. Да? А це а, ну, не його. Треба називати речі своїми іменами. Ну, скажіть, власне, звучала така э, риторика з э, вуст представників рідного міста про те, що, скажімо, в такому випадку, коли Україн Ресурс не сплачує борги, то все рівно там згідно умов контракту. Спецкоммунтранзобовязанный вывозить смття. Значит, в коммунальное предприятие это в такое же там предприятие, как и все остальные. Мы просто его ну, собственник это мискард. И бесплатно оказывать услуги частной коммерческой Киевской фирме мы не должны, мы не имеем права мы на это. Потому что это все ложится там, как, как, под грузом на предприятие и на чекучах. Потому что мы откуда-то, от кого-то мы должны что-то забрать, где-то что-то урезать, Луна чтобы выполнить э, э, работы как бы по сбору мусора, которые не были оплачены вообще там шли разговоры о том, что вот в 13-14 году это было все нормально, сейчас стало все плохо. Это ложь. Ну, потому что мы еще в конце 13 -го еще года вот, прописали в торговому дому Укарту ну, Ресурсу Максиму Тихановичу, что, уважаемый, заплати деньги, заплати долг. На тот уже момент он не платил 5 месяцев, они начали работать в Черновцах, если не ошибаюсь, с августа 2013 года и с первого же месяца они перестали платить. Мы в конце 2013 года просто уже как поднимали и отправили это дело в суд. 8 января 2014 года суд принял это дело к... То есть это не вчера это возникло. То есть на протяжении трьох лет э, торговий дом у -то ресурси і його руководитель Максим Тіханович фактично тероризує предприятие. Ну, лунали під час сесії останні такі вигуки, що це особисті розборки між представниками двома двох підприємств. І чернівчани не повинні потерпати через такі війни, ну, грубо кажучи. Чи не було би, ну, більш раціональнішим ці питання з'ясовувати в судах, можливо, або звернутися до тієї ж міської ради ну, раніше, з приводу того, щоб розірвати контракт міської ради там, із підприємством Торговий дім Курторсурс, дивлячись на те, що вони. Так, без, без відповедайно ставлятся до... Ну, значит, просмотрите, э, э, да, то, что я говорил э, только что, мы ну, это дело еще как мы ну, поднимали эти вопросы в 2013 еще году. В э, 2014 он же снова не платил. Вы помните ситуацию, которая была в стране в 2014 году. Это что называется, ну кому война, а кому мать, все он исправно собирал деньги и ложил снова их себе в карман. У нас были уже десятки судебных заседаний. Мы их все выиграли. Но э, э, суд это, это дело, ну скажем так, не быстро, да? Ну тем более, что, что фирма Второй Год Дом, она зарегистрирована в Киеве. То есть нам приходилось постоянно ездить в Киев, отправлять по крайней мере юристов. Да? Там было не одно заседание. Они подавали апелляцию, мы ее выиграли, пропадали в суд снова, и снова выиграли. А потом еще раз мы подали и снова выиграли. То есть это как переписка, она уже там занимает томы. А то, что касается личных отношений, слушайте, ну, получается так, что Тихоновичу не нравится Банченко. но ну, поэтому он ворует то, что на самом деньги. Ну, ну, извините меня, я что, должен, как мне нравится Тихонович? я не должен, ему ну, тебе нравится. И, или как, как предлагают э, э, депутаты отредного места, значит, надо Иванченко уволить, а потом объявить как кастинг на нового директора, ну, в котором э, это будет участвовать в, в, в Тихонович, он будет там кандидатов, ну, не знаю, в, в кино там приглашать, в кафе, а потом э, проплеска тот... Алексей Павлович выбрал самого симпатичного. Все, воровать уже не буду, назначайте его э, в директором. Так, только что, -то, что -то. я не вижу в этом логики. Все остальные Томас э, в тысячи договоров. Я обязан всем нравиться. нравится. Что, и, а конечно тебе не нравится. Но потому что я требую оплаты. Это разве плохо? Это не моя частная фирма. Это фирма, это, опять же, ну, которую создали люди, живущие в Черновцах. Але чи зверталися ви до цього часу до міського голови там, чи до е, департаменту ЖКГ, ну тобто до людей повноважених робити такі рішення з приводу того, щоб розірвати, припинити контракт із фірмою Укрторесурс? Звісно, що писали. От, писає. е, э, в які? вже три роки. Писки у него какие? Вот, все, уже рассчитаюсь. Вот, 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 уже рассчитаюсь. Он, он написал в прошлом еще году, что до 1 декабря рассчитаюсь. Там же эти все письма есть. Еще Леонтий Замон был. Да. Значит, были у него заседания, не единожды. Да. Он писал до 1 декабря, потом вот еще немножко все. До 1 уже января 100%, а денег снова нет. А потом а до 1 января, февраля. Мы как, как, могли как-то ну, перекрывать эти суммы, да. а теперь уже все. То есть я как ну, абсолютно это серьезно говорю, что на э, предприятии в любой день может полностью остановиться. Потому что как ну, перекрыть уже эти суммы, ну просто мы, как ну, физически уже мы не можем. Ну нечем, ну нечем. Есть уже задолженность за топливо, запчасти и все остальное. Ну, как мы ну, просто нечем. А, а мне как -то мне говорят, а, а что он тебе один и должен, иди у других там собирай, а в этого что нельзя, ну как, ну как, ну помилуйте. Ну всего ЖЭКи все должны, все же да, 2 миллиона, из них 60-40% это долг, в долг, конкретно в Тихонович. И что ты должен, ну как, ну подарить. Или как мне говорят, а найдите там компромисс. Ну какой, как, так сказать, ну, как, ну заплати, половину остальное тебе прощают. или что, ну, ну какой, ну в этой ситуации, может быть, Компромисс. Ну, компромисс, что только один. Деньги все, которые украл, должен заплатить. И все. Это единственный компромисс, который я вижу. Который может быть в данной ситуации. Угу. На предыдущей сессии, ж таки депутаты проголосовали вкотре за решение, ну, вернее... Протокольне доручення е, рекомендувати міському голові не продовжувати контракт із Олександром Іванченком. Е, водночас ви заявили, що у випадку, якщо Тихонович розплатиться з боргами, ви готові подати у відставку, ну, грубо кажучи. Е, це так? Да ні проблема, слушай. Ми вже вже до того. Ну хоч так. Оп'ять А нета. <різько> Парахомов, если не ошибаюсь, что ли пишет. Ни в коем случае. Надо воровать дальше. А иначе, если он рассчитает что полностью, то Иванченко все украдет и уедет. Ну, слушайте, ну глупости. Ну, елки пал. Даже комментировать, я не знаю, как там может. То есть, э, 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 депутат Тихонович ворует деньги, ну, потому что, если он их э, перечислит на предприятие, то украдет их Тиманченко. Ну, дошли уже до этого. Дошли до того, что... Э, мне уже мне, э, и мне, и мэру меняют вину, что я, оказывается, родился не в Черноцах, а в Киеве. И что теперь? И, и, и что? Ну, давайте мы будем как... Поэтому по критерии уже выбирать уже руководители. Скоро мы дойдем от, до национальности. Назначать уже истинного варить, так или как. Но мы до этого уже вот У меня в Черноцах жена черночанка. У меня сын черночанка. Теща тоже, кстати, человек черночанка. И что мне теперь сделать? Из-за Тихомовича мне, мне теперь что? Мне все бросить, мне уехать? Потому что я не хочу этого делать. Ну потому что, ну смотрите, допустим, депутат Тихомович на своем шикарном Мерседесе, который у него в декларацию записан, нарушает правила дорожного движения, как бы проехал на красный свет. Остановил его полицейский, набежали депутаты, написали, Опрощення к, к начальнику поліції, давайте уволим поліцейського. Так і как. А депутат втікнові села далі не поїхав? Или як? Ну, як получается так. Так эта логіка паралельна. Да? В общем, че, человечку, вона не вміщається. Ну, как про, по крайній, я не понимаю эту логіку. Чи, чи відомо вам, чому депутати проголосували за те, щоби вас... З вами не продовжувати контракт, а от розірвати контракт із фірмою Тихоновича вони не проголосували. Чому? Потому Тільки что... Через те, що це однопартійці, рідне місто? місто. Ну, а ще, і... чому що? Щоб он далі в як? Ну, чому не розсчитуватися? Да, вот, он так і не ответив. Да. А чому ти не розсчитуєшся? Ну, то я вот так, що так. А я скажу, ну, то, -то жажда на жив. І... Ну, наверное, ты не знаю, ну, ну какая-то уже ну, врожденная уже непорядочность, потому что человек там достаточно э, промолодой, да, то есть, ну, как, а как еще э, по-другому? -по а я требую и буду я требовать. А закрыть все мне как-то нужно, нужно. потому что они-то все как-то, они, они, они ну, понимают, это я имею в виду партию людьми, что они не правы. Они же об этом знают, да, потому что, ну, можно там чем угодно там, там соглашаться с, с ними или не соглашаться, но, но они же не глупые люди, они же понимают, что, что Тихонович, он не прав, он украл. And, and поэтому проще э, это Иванченко убрать и будет все хорошо. Они считают, что, э, что придет там, ну, наверное, менее как, ну, принципиальный руководитель, ну, который, как я говорил про главное, чтобы он был симпатичный для Тихомовича. И... а тот дальше будет в деньги собирать и ложить в карман. Еще раз говоришь речь еще о том, что а как же он может потом рассчитаться, а что у него заблокирован. Да, заблокирован. А когда они были они ну, заблокированы? В марте этого года. До марта, где расчеты были. Где были деньги? Ну где были деньги? Они оседали в кармане Тихомовича. Ну вот. вот и все. А других Вексил, мне нет. А теперь он мне спрашивает, а где я возьму? Я не знаю. Ну, отдал же войди. Вот на вы свои, чай не бедные люди. А потом, а потом отдашь. Ну, в чем мне проблема? продай Мерседес. Я не знаю, где. Ну, воровать научился, научись отдавать. Кто у Чернівцях борется за сметевый рынок, и кто такая Смитева мафия, про яку неодноразово заявлял депутат Бешлей и депутат Продан, по-моему? Смитева мафия, как как это называется, Бешлей, я так не понимаю, это я, да, то есть руководитель коммунального коммунальном там предприятии и люди те, которые работают здесь, да, потому что я же не могу быть один мафия, про мафию, то, наверное, как ну коллектив. Да, вот мы в э, коммунальном предприятии, опять же таки, да, но то, которое создали люди, живущие в Черновцах, значит, они считают мафию. То есть, э, я так как бы понимаю, что люди все мафия, да, все черновчане это мафия. Да, а депутат Бишлей, значит, он человек ну, порядочный, за простых людей. Но почему-то возглавил не гуманитарный комитет. Да, то есть, э, который рассматривает какие-то социальные вопросы ну, в городе. А разговорил земельный. И как, как не показывают сессии, ну извините, там, там каждый второй вопрос там, по земле, там, и все берут отводы ну, в основном из партии Риднимиста. Потому что это ну, касается их лично. Извините, а я могу тебя спросить, потому что у меня... А мне на сессии мне депутаты говорят, ты имеешь право, только мы разговаривать. Они уже сессию значит, приватизировать хотят уже, сессионный зал. Пьет. Уже всем раз так. Осталось? осталось только себе, как мы себе любим. Я не знаю, сейчас кто-то хочет что петицию тебе внести на сайт, теми скоро рады. Да. Но пока точникам всем землю не раздадут, и депутатам за. В чем проблема? И это будет, мне кажется... Ну, справедливо, сотни, тысяч людей ждут, а они себе пум-пум-пум, все уже. И, и кто комиссию эту возглавляет? Я же вот говорю, депутат Бишлей. За простых. Вы видели там, э, как, э, чтобы простым что-то отдавали? Я не видел. Я ну, не видел. И самое интересное, есть там в зале, 5, 5, 5, 6, ну, большинство депутатов, ну, порядочные люди. Я же говорю, я обо всех, да. Но большинство-то они нормальные, порядочные люди, но ну, которые искренне хотят сделать что-то хорошее, да, ну конкретно в этом городе. Чтобы стало элементарно ну, проще, лучше, лучше жить. Ну это все... Раблокірується, то видите, що там залі там візк, там кріт йодка же так нашу варті. Ну рідне місто звинувачує вас у тому, що ви там, скажімо, е сміттєва мафія. Ну знову ж таки, партія рідне місто звинувачувала також на сесії і міського голову Олексія Каспрука, який, начебто, причетний до цієї сміттєвої мафії. На що він відповів, що це е керівник Олександр Іванченко був. Призначений ще в роки, в роки, коли секретарем міської ради був Віталій Михайлішин. Ну розкажіть, будь ласка, як ви потрапили на цю посаду? Сершенно вірно, да. абсолютно вірно. Коли в 2012 году, ну, в середині, тобто да, в іюні, да, було прийнято рішення об'явити конкурс на вивоз сміття да, в, в місті Чернівці. фактически это означало ликвидацию на предприятий. Почему? Потому что ну, своей техники на предприятии как таковой не было. Там было две с половиной, два там с половиной промусоровоза, скажем так. Это в лучшем случае, да. Те, которые ездили, я не буду подыгрывать уже, уже как-то. Вот. Фактически это означало ликвидацию, потому что выиграть в предприятиях конкурса это не могло, поэтому вы должны были зайти другие люди, кто я не знаю, я утверждать я, я не берусь, которые предложили мне, ну как, ну попробовать. Никто не верил, естественно, так да, что-то в долги в миллионы и по зарплате, и как, по материалам за топливо, ну за все остальное. Да. Ну потому что за последние там, э -э в 12 лет ничего на предприятии э -э не купили ни мусоровоза, ни осенизаторов, ничего, ни в контейнерах ничего не было. Да? То есть, вот, э -э в ту базу, которую сделали там в 5-м, 2006 м я имею в виду в 2004-м, э 5-м году так она и была. Мне как, как предложили, ну попробуй. Ну, попробовал. В 2013 году это было лучшее, как ну, весь корабль признал, что это было лучшее в э, коммунальное предприятие в городе чиновцы. Это э, опять тем, кто ну, говорят, то, что я развалил и все украл. Его, в принципе, его не было как предприятие, уже быть на сегодняшний день не должно было быть. В, в 2012 году в августе должен быть конкурс и все. Люди бы потеряли работу, и предприятия этого бы не было. Получилось, в 2014-м еще мы выжили, еле-еле, но выжили, да, потому что были еще старые тарифы. Цены выросли, в три раза В 2015-м мы уже были э, де-юры в прибыли, а де-факто в минусе. А почему? Потому что де-юры ⁇ это прибыли. Ну а де-факто, а в, в Тихоновичах это не платил как нибудь 5 месяцев, а там идет 5-месячная оплата ну, порядка 60 тысяч гривен. То есть каждый месяц 60 тысяч гривен он себе ложит в карман каждый месяц. Это э, включает в выходные тысячи в месяц. Ой, в день. 2 тысячи в день. Пошел и снял. Пошел и снял. Великолепно жить, вредную работу. Да? Так раньше там молоко раздавали, а так сейчас мы тебе даем возможность украсть 60 тысяч. Угу. Вот такая ситуация на сегодняшний день. Я как бы повторю, что в любой момент, в любой момент предприятие может остановиться вообще. Они думают, что я как, я шучу, я не шучу, потому что нечего платить ну, за топливо, в самом деле. Нечем зарплату и так далее. То есть мы, как -то, мы, как -то, мы перекрывали, мы перекрывали, но наступает момент, точка уже невозврата. Да? Но когда это сделать уже нельзя, нечем, ну элементарно нечем. Еще э, разговоры еще идут о том, чтобы, э, значит, ну, чтобы этого не происходило в ситуации, сделать все договора напрямую с жителями, как это делают там. Черновцы в водах, в водоканалах, в теплоэнерго и так далее. Я говорю, я говорю сразу, это плохая идея. И почему? Как коротко тебе объясню. Ну, потому что это приведет к увеличению тарифа. Жителям придется платить больше. То есть, чтобы Тихонович не воровал, за это должны заплатить жители. А почему? Потому что если сейчас... ЖЭК, переуправляющая компания, высылает жителям счет. Где да? строкой указано вывоз мусора. У ЖЭКа есть дворники, мастера, бухгалтера и участок да, какой-то, но где они работают. Там сколько? Ну, порядка 15-20 дворников, которые знают там, свои дома, жители и так далее. Они всем разнесли ну, им не тяжело, да, то есть, потому что они же по, по непосредственно они находятся на, на, в территории. А теперь, э, а теперь что делать нам? Значит, мало того, что нужно ну, по новому создавать там базы, и мне нужно еще, ну, тогда еще будет нанимать еще, ну не знаю, там 20-30 тысяч человек, ну, то чтобы они элементарно, то есть как положил уже бумажку уже, а за ним я ложу. Это что, просто Тихонович не воровал. А это же стоит денег. Там посчитали элементарно на бумагу и на картриджи за год. Это уйдет ну, порядка как бы 50-60 тысяч гривен. А зачем? И там отдельной строкой. Им деньги поступили, они перебросили на коммутацию. Также дешевле, да. Да получается, что воруют. Так, а, не проще для одного негодяя наказать, да, чем наказывать всех жителей черноцы Ну а базе данных там. Да, ну, извините меня, люди рождаются, да, но ну, не дай бог умирают, да, ну, это жизнь. Да. То есть как ну, кто-то уже выбывает, а, а кто-то, ну, слава богу, там пребывает. Да. Значит, и что, жители там как то после этого как -то случая сразу же, ну, прибегут отправлять там документы э, на мусор? Нет, это естественно. И будет что-то путаница. А потом, а почему так? А у меня там проживало три человека, а сейчас два или четыре. Мы откуда это знаем? Жеки об этом не знаю, да? потому что там и паспортный стол есть. Там опять же таки они, это некий там замкнутый какой-то, как на ну, пространство, если можно так. -то все друг друга знают, да, какие-то там справки, ведомости и так далее они ведут. И этим он занимаются, опять же, там, ну, пятерых жеков-то есть, там отдельно, там, и паспортистам. Бухгалтера, а этот, это нужно раздувать штат. И зачем? Из одного человека? Ну смысл в этом какой-то. Ты создаваешь ну, огромные неудобства и увеличивать тариф, потому что все это ложится на тариф. То есть жители обязаны, они будут заплатить больше. Зачем? Ну так, слава богу, ну, вернее, не, не слава богу, ситуация-то какая-то а давайте еще, еще на гривну, еще на две.